уже поздно. Бессмысленно и дальше поддерживать костер. Можем затушить его, иначе мы выдадим свое положение врагам. Глупая мысль. Слыхал, Усоп? Ты слышал, что она только что сказала? Потушить костер. Ничего удивительного. Относись к ней помягче. Робин всю свою жизнь жила в кромешной тьме. Потому-то она и не знает. О чем это вы? В лагере должен быть костер. Если у нас есть лагерь, то и должен быть костер. Пусть даже это будет стоить нам жизней. Что за чушь?